Марк Аревич Торловский. Сборник «Почтовый голубь». Цикл «Путешествие в будущее». Стихотворение «Земная слава». Сентябрь 1921 года. Читает Лев Литвинов. Отяжелела славою земля, и трех тысячелетним взором Рим императора и короля обводит выветренный форум. Гляди, он жив, он в мире вновь один, в нем нет ни лап, ни колоколен, и боги льстят, и боги просят вин, и Цезарь весел и доволен. Опять рычат объезженные львы, опять подожжена столица, лавровый нимб у каждой головы и в каждой матери волчица. Пусть над землей безмолвие и гнет, и горькие дни, и ночи тяжкие, но Рим горит, но слава сердце жжет, и львы у Цезаря в запряжке.